Витание, Сабрыто, друзья. Я рад приветствовать на канале Вячеслав Секора. Программа Дневник войны. У нас в гостях один-единственный повторимый, незабываемый эксперт, генерал-майор СБУ в запасе Виктор Николаевич Игон. Вита... Бажаю здоровья, Виктор Николаевич. Да, доброе здоровье. Дякую, что нашли час. Бачу, что вы в дорозе там працуете где-то. Ну и доброе прошу доброе наших уважаемых наших уважаемых гостей, друзей, зрителей, писать вопросы, задавать нашему уважаемому эксперту. Ну, начнем с того, что вы знаете, Виктор Николаевич, как я не любил, ненавидел в первые месяцы войны полномасштабной слушать соловьиный помет, но до такой степени отвращения, что ну, я не мог смотреть. Но иногда по работе надо было, но я сказал, я не смотрю. Не ссылайтесь мне на него, есть более другие источники. Но сегодня мне доставляет огромное удовольствие смотреть на этого поца. Что он, одно из его заявлений было вчера или сегодня, что нет никакой Украины. Забудьте, что Украина воюет с Россией. Есть только НАТО. Я так Не понял, українці в отпуску йшли. Причому відразу і в одному напрямку на Москву. Ну, блин, ну про що можна говорити? Знаєте, мені більше цього подобається, коли вони розказували про найманців, які от найманці вони там воюють, там не знаю, поляки. Ну, для них ж всі, хто говорить українською мовою, особливо якщо це хлопці з Карпат, а тем более Закарпаття, то это вообще труба, блин. Как для японцев и индейцев, какие-то там зашифрованные разговоры. Все, там поляки, блин, не знаю, словаки, еще кто-то там, все, блин, найманцы. А в конце концов, ясно, что найманцы, блин, с Буркина, Фасо и, и Сирии, воюют чему-то в их подразделах. И, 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 и негры на их стороне. Африканский корпус, как они там называли. Так что все его измышления Михаил сам приступит и завершает. О, по этому поводу, истерикой сегодняшнего дня, насколько я помню, я хочу, дорогие друзья, чтобы вы послушали, и я хочу, чтобы вы прокомментировали. Это необходимо появление на линии боевого соприкосновения вооруженных формирований Корейской Народной Демократической Республики. Китайской Народной Республики, если они захотят при этом дать возможность. Это могут быть как добровольцы, так и инструкторы, обслуживающие свою технику, которую наверняка было бы интересно использовать. То есть ответить симметрично. Как только будет объявлено, что французским войскам можно, тут же дать возможность войскам Корейской Народно-Демократической Республики наконец-то опробировать свои силы и средства в прямом столкновении с натовской доктриной. Что это, Виктор Николаевич? Истерика, беспомощность. Кому, кому он это вообще обращается? Вообще корейцы, э, Северная Корея, Китай вообще слышат это то, э, его предложение? Не, ну, они же рассказывали, что 100 тысячный контингент э, Северной Кореи готовый хоть завтра сесть поезда и поехать воевать. Ну, давайте покажем корейцев на фронте. Тобто покажем неспроможность Российской Федерации Перед всім глобальним півдням, який вони там зараз окучують, що ми не можемо воювати. У нас немає сили засобів, у нас не вистачає озброєння. За нас воюють і Корея. Нормально? Це нормально. Ми, ми розберемося. А от чи розберуться вони з своїми союзниками? Це раз. А по-друге, в той же самий день, коли там контингент Сєвєрної Кореї. Перед кордон с Россией. Кажется, поднимается какие-то э, летаки штатів, э, Виктор Николаевич, я стал вас плохо слышать. Пропадает у нас наш э, гость. К сожалению, он находится в дороге по работе. И, к сожалению, у нас иногда пропадает связь. Поэтому я прошу прощения. Но только за это то, что лагает связь. Вы знаете, что проблема есть и со светом, и с интернетом в Украине. Ну, ребята, война. Ну, давайте будем откровенны и снисходительны. А, ну, вот. Что, так, еще раз, Виктор Николаевич, скажите пару слов. О, теперь слышно, все, чуть. Ну, слышно, прод... Да, все, теперь слышно, да. Давайте продолжим эту тему буквально перед тем, как некоторые страны и Америка объявили о том, что Украина может имеет право использовать оружие, которое ей предоставили там, где она считает нужным. На всех экранах все Z-каналы наконец-то говорили, ну наконец-то, пусть, пусть, давайте, идите к нам. Мы ответим так, что мало будет, неповадно будет. Это, это от мы еще не начинали и сейчас мы покажем, как надо, но дали ведь уже неделя прошла, как разрешили бить. Ответка как-то не поступает. Но я думаю, что если они так будут все только обещать, то через полгода, ну, я, конечно, не эксперт военный, но учитывая ситуацию, продвижение сейчас в обратную сторону, хотя идут тяжелейшие бои, пусть меня простят наши зрители и не говорят, что, ой, как легко Сикора тут пойдет сейчас брать Крым, но через полгода в Крыму не останется российского ПВО. Смотрите, на самом деле, на, справді, на справді, все Змінилося деле, все изменилось. в, в такую интересную сторону. Третий день, со стороны России, нет ни одного пострела в сторону Харькова с системами С-300. Да, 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 да. Я, это был мой следующий вопрос. Ну, Третій... все, тогда давайте. Да, третий день, Немає літаків в воздухе, то есть не летают. Почему? Вот теперь нехай разбираются. Uh, я слышал информацию, что за май месяц около 40 тысяч живой силы было уничтожено только живой силы. Но 40 тысяч это одна из самых больших цифр вообще за два с половиной года, можно сказать. А, это наибольшая цифра, то есть 39, ну, 38. Майже 39 тисяч. Е, найбільша цифра, да, Раніше найбільші цифри були е, січень і грудень, е, січень 23 і грудень 22-го року. Е, чому так сталося, не знаю. Ну, думаю. Бажання деяких е, генералів показати свою свою спроможність чи, чи чи то, що вони там на правильному місці, А на каких делянках это было? Это такие важкі бои были? Ну, зрозуміло, что это в первую очередь Покровский напрямок и Купинск Купянск, и Харьковский напрямок. На Харьковском напрямку взагалі якась божевіння, потому что они кидали неподготовленные подразделы. Сейчас они начинают снимать из других направлений частини, І ті, ті вбиті або ті навіть полонені, ну, ви чули, да, що ми там за один день взяли зразу 60 полонених. Це просто непідготовані okay. люди були. Я не чую. А е, е, Зараз пішли вже більш-менш підготовлені, але вже толку ніякого немає, тому що гарніла вже роз, розкрутилося, і там просто, просто м'ясо. Це фактично те саме, що вони хоч робили і на Авдіївському напрямку, і перед тим на, на Бахмутському. Просто м'ясорубка. Ну там. Были подготовлены подразделы Вагнера, а тут просто кидают в местные штурманы подготовленных людей. Ну вот говорили, что Россия никогда не закончится в плане мобилизации. Но слушайте, такими э, темпами, ну и Россия может закончиться? Ну, э, в них э, мобилизационный э, потенциал от 30 до 50 тысяч в месяц. Тому фактично вони працюють в ноль, тому що ми показуємо е, ліквідованих, а скільки поранених, скільки калік. Е, тобто ми виходимо якраз на ту цифру, якщо не більше. І армія дійсно може закінчитися. Тому поява там найманців з інших країн. І, і зрозуміло, тому що вони не хочуть оголошувати мобілізацію в себе, а чимось їх треба всіх заміняти. От вони і роблять те, що вони роблять. Виктор Николаевич, дякую великий. вот будь ласка, скажите, я сегодня прочитал такую фразу, Сырскому не дают завершить дело Залужного. То я взагалі ничего не зрозумею. Можете мне пояснить, в чем справа? И взагалі это просто фейки кисти, и башни между собой опять какие-то решают. я думаю, я думаю, что это все инициации на рахунок того, что Протиставити один одному, там зараз там поїхали якісь наїзди на сірського, комусь він не подобається. А ну кому? слухайте, я би я би вважав, все ж таки, менше лізти в справи військових. Не маєте чим зайнятися, і діть, і вам допомагайте фронту. Не лізьте в ті справи, в яких ви не розбираєтеся, і все. Я сегодня случайно увидел такое сообщение. Ну и как бы оно не очень мне понравилось, я попрошу вас его прокомментировать. Я, я дословно сейчас его прочитаю. Я выбачаюсь. а вот оно. В Житомирскому ТЦК умер 32-летний человек. Семья заявляет, что его там побили в ТЦК. Человека со множественными травмами. В стані коми доставили до лікарні, і він помер через кілька днів. Що це за така історія з ТЦК. Вже про ТЦК кожен день ми кажемо, а вже вбивають в ТЦК. Дивіться, якщо, якщо від, відсторонитися і прочитати цю новину, зразу стає картинка. ТЦКшники знову побили людину, невинна людина десь там ходила, а вони на неї напали, десь знову не знаю там. Спіймали, а все насправді дуже просто. А просто в тому плані, що є свідки, є експертиза, судова судова експертиза, є висновки лікарів, і е, стоїть все на, на, на стає все на своєму місця, коли знати під підопльову. Мужику 32 роки. Він хворий, е, психологічно хворий. Е, і е, Мається на увазі, що у нього епілепсія, він стоїть на обліку. Що його притащили туди, ну це такий факт. Але перед тим він декілька днів впив і з кимось там добре побився. Побився. Тоб... побився. Да, тобто він вже побитий був. Його притягнули туди. Він на цьому всьому фоні нервовий зрив, епілепсічний напад, він почав битися там головою об стінку. Викликали швидку, забрали в лікарню. Це все було 28 травня. По Марвін 2 числа через 4, через 4 дні. І е, є всі, е, є свідки, є експертизи, є е, висновок е, в лікарської комісії. Менше треба пити. Інша справа, що у нас. Люди на этом Почему не контролируют э, вот эти вот анонимные еще эти телеграм-каналы, если они являются э, украинскими? Почему не спрашивать за недостоверную информацию? Ну, на войне это такая штука очень важная, я считаю. Мы не пытаемся, они анонимные. Как ты найдешь, господи, Через Дурова? Такая ага. дурова. Ясно. Ну да, это такие пытания, я Эээ, я сегодня переслушал много э, экспертов и не могу понять, почему так возбудились все по поводу высказывания Зеленского по поводу Палестины. Это что, ошибка перевода или нежелание вообще слышать то, что говорит Зеленский? Ваше отношение к тому, что он сказал? Может, я, я не до чего, но мне все понятно. Ну, у нас есть дипломатические отношения с Палестиной. Понимается это кому-то или не подобается. Мені не подобається, але вони є. Так їх і не Зеленський створював. так і не, не Зеленський їх создавав. Це ще прикутне було? Ми запросили всіх, з ким у нас є дипломатичні стосунки, і з ким ми підтримуємо якісь контакти. Всіх запросили до е, Швейцарії. Це фактично 160 запрошень. Якщо комусь це не подобається, ну що я зроблю? Ну, говорили, что Байдена не будет, но Байден может и не нужен. Но ну, там едет такое представительство Америки, что Байден там по большому счету и не нужен. Там такая поддержка. Да, Китая не будет, но и понятно почему не будет. Чего так все бегают вокруг этого саммита? Я просто одно хотел спросить. А так как сейчас открыли такой военторг круглосуточный для Украины э, страны Европы, вплоть до того, что 12 стран да, сейчас разрешили бить по своим оружием. А есть ли смысл такого огромного саммита, если помогают, просто круглыми сутками идет сейчас... Э... Слушайте, саммит это совсем про Саммит стоит э, там, э, май... по первых там має быть больше 100 стран света, это однозначно. Таким чином мы можем четко сказать, что нас поддерживают Міжнародні організації, і більше, більшість, більшість країн світу. Ота фраза: більшість країн світу. А це такий показатель всьому міру. І і Подруге, там будуть е, декілька головних питань. Перше питання: ви визнаєте статут ООН? Визнаємо. Ви визнаєте, що в статуті ООН є е, там основною такою цеглинкою, є е, е, територіальна цілісність Загале и какой краины. Взагали, дели, икой, краины. Э, любые друзья. Мы продолжаем наш эфир. Сейчас Виктор Николаевич подключится. Вы сами понимаете, что э, он в дороге. Ну и идет война в Украине. И связь и интернет иногда лагают. Поэтому я предлагаю вам написать мне какой-нибудь вопрос. И я вам отвечу. Я поприветствую пока наших зрителей. Так, Ирина, привитание. Витание кто привитание. Карина, привитание. Роман, привитание. Давно мы вас не бачили, Роман. Вось, такие справы. Так, ну что, любые друзья, пока у нас Виктор Николаевич выйдет на связь, если у вас будут вопросы, задавайте. Если нет, в принципе, как-то я быстро сегодня отстрелялся вопросами, у меня на последнем вопросе и Виктор Николаевич и отключился. Вот, друзья, я подожду буквально одну минуту. Если у вас будут ко мне какие-то вопросы, я хочу поблагодарить всех, кто видит этот стрим, пользуясь случаем, за подписку. Мы сегодня, э, Светлане, в машине, да. Мы сегодня э, перешли рубеж 10 тысяч. У нас идет стабильно 100 150 э, зрителей. Подписывается в день, но, к сожалению, пока не на наши политические эфиры, а, а на наш а, на сериал «Русский мир». В принципе, чему я тоже бесконечно рад. А, здравствуйте, извините, не мог задать вопрос. Играю в компьютерную игру, пишет Вадим Арк. А в какую компьютерную игру вы играете и что это вам дает, мне хотелось бы, вот, чтобы вы ответили. Ну, не буду спрашивать, сколько вам лет, потому что, если честно, иногда так болит голова что порой иногда хочется и саму сесть и во что-нибудь отвлечься, поиграть. Ну, я решаю этот вопрос по-другому. Вячеслав коли 12 серия вашего сериала. Карина, 12 серия уже бы вышла, если бы не отключение света в Украине. Потому что я снимаю кино, отправляю материал в Киев. В Киеве, так как у меня самого нету такого уровня дорогого компьютера и нету программы лицензионной, на которой делается. Я не успеваю. И, если честно, я и бы и не успевал это делать. Поэтому мне нужно было вот тогда прекратить свою волонтерскую деятельность и помощь людям, и заниматься только фильмом, если, на, о чем, если честно, я мечтаю. Заниматься только творчеством, но война не дает расслабиться, потому что много вопросов, много просьб есть у людей с фронта. А когда уже подружишься с кем-то, так... Тяжело отказать в помощи, тем более что ты ее можешь сделать, ну, бесплатно как правило. Ну и учитывая, что четыре человека таких близких э, товарищей, не скажу, что друзей не буду врать, но хороших знакомых я потерял на этой войне, то понимаю, что наша помощь, не только моя, наша, мы вместе. Я один мне тяжело одному помогать, потому что вы собираете э, деньги на топливо вы находите, как доставить на фронт. Новая почта помогает нам в последнее время очень много. Какие-то подключаются эти фонды. Ну, друзья, я не знаю, как, как отказаться помогать. Я пока не, не могу. Если я уже не буду в Польше, то уже не смогу, но буду помогать другим. Я буду помогать донатами или там турникетами или так далее по поводу 12 серии. 12 серия выйдет, я надеюсь, в пятницу, если все со светом будет. Ну, не успеваю, только сядут монтаж, смонтируют там пару минут, свет отключается. А вы же не забывайте, что это покраска, цветокоррекция, озвучка. Художник по звуку еще работает, звукорежиссер. Потом это надо триндерить, надо прислать мне на согласование. Я потом делаю пометки, мы опять согласовываем, мне не нравятся какие-то места, мне там монтажер предлагает свои варианты. Ну, слушайте, это процесс, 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 процесс. Если это было так легко клепать, я и так считаю, что я их делаю ну, быстро. Сейчас возникла идея взять эти 12 серий, которые выйдет поделить на, на 4 части, сделать 4 фильма отдельно и первый фильм отправить на кинофестиваль. Вот. кто не против и кто поддержит эту идею э, за то, чтобы фильм был пошел на кинофестиваль, пишите в личку и так далее и так далее. <связывая> Я ответил на два вопроса сразу. А, а Вадим Арк пишет, но манская космическая, О, космическая игра, это отлично помогает. Не так, у нас появился Виктор Николаевич. Виктор Николаевич, я уже хотел про все. Последний вопрос у нас был, Виктор. Николаевич. Все, чуем, чуем. Последнее пытание. Али, у нас последнее пытание, учитывая, что вы в машине, я и не хочу вас долго задерживать. Вы меня слышите? Да, чего я вас перерывал, Виктор Николаевич, последнее, последнее питание и... закроем на сегодня. Виктор Николаевич, последнее питание и закроем на сегодня. Я слухаю. Учитывая ситуацию, что под Естрішитва С-300 стріля стрістані не, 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 не стріляють. Як быстро може ткатіться фронт граністро може ткатіться фронт границя в так. Він вже відкочується. Вони не мають можливості під, під, під підвозку боєприпасів і підвозу особового складу. Фактично, сіра зона створена на відстані до 50 кілометрів глиб Росії. І е, ті підрозділи, які зараз перебувають на Україні, отрим... потрапили в паску. Вони зараз підкинули морську піхоту із 44-ї армії, там по моєму якісь там 145-ї, Я вже не пам'ятаю там точно е, бригада морської пі піхоти. Але вони вони вже, вже не можуть с -с скоригувати ситуацію. Вони фактично в такому оперативному оточенні. Е, це не повноцінне оточення, але оперативно, тобто вогневе. Як вони з того будуть виходити, це їхні проблеми. Вони залізли в нашу, фактично потрапили в паску. Як підвозу боєприпасів немає, люди не можуть, Вони на мопедах і на цих на електросамокатах боєприпаси підвозять. Ну це бред взагалі. Ну, це просто. ну Це їхні проблеми. Нехід було на Україну лізти. Дуже приємна новина, Дякую. Віктор Вугналь, ми вас опускаємо. Дуже приємна новина. Дякую. Віктор Вугнать. в таком стане дали нам выповеди на наши вопросы. Нам на Все, тримайтеся, счастливо, до побачення. До побачення, а я сейчас, да. подождите. До побачення, а я сейчас, до а я отвечу на последний вопрос нашей зрительницы. Поки нема, Виктор, можно запитать про ваше особистое життя. Не можно запитать, не, запитать можно, а ли ничего не можно. Дякую команде, которая зараз в Украине, да помогла нам сделать. Дякую той эфир. Дякую Виктору Николаевичу. Дякую вам, любые друзья. И дякую всем зрителям, которые добавляются. И сегодня мы, еще раз скажу, у нас сегодня юбилей, у нас свято. Я всех веншую с 10 тысячами наших глядачов. Далее до перемоги раз!